Друзья, всем привет, с вами Наська Стар. Я сегодня решила доехать на электричке до Самары. Будет у нас пересадка допустимая. Я вам тоже потом коротенькое видео запишу. Надеюсь, что я там буду недолго. Все, до следующего включения. Ну все, в общем, удачно. Поедем напрямую до Самары. Мы заехали в Петербург. Сейчас, наверное, минут 20 постоим здесь, но я так думаю, и поедем уже напрямую в Самару. Не знаю, кто часто ездит, ну, для таких людей, пассажиров, это привычно. Мне как бы очень редко, раз в год. Ну, по крайней мере, отсюда. Да, романтика присутствует. Ну, в основном, когда едешь на поезде, но на электричке тоже. Прикольно, классно. Я ж тебе вечером позвонила. Ну все, друзья, закончилось мое мини-путешествие на электричке, да и вообще я приехала в Самару. Вот, хорошо съездила в деревню, перезагрузилась с новыми эмоциями, с новыми силами. Ну все, ребята, я в Самаре, а точнее на Безымянке. И хочу сказать, что когда-то я очень сильно боялась по ЖД мосту переходить. А сейчас спокойно, даже записываю вот так вот. Такое вот бывает в жизни. Ну все, до связи, ребят. Всем мира и добра. Пока-пока еще раз.